твою мать! Гандон, блядь! Я ж там весь магазин змогли вообще. Где же все? Блин. Твою мать! Да что я буду делать, блядь? Едь! Ни хрена себе! Тихо. Блядь. Мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных проблем. Их немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК «Дейли». Сегодня нашим гостевом диване. Ё-моё! Пешком, блядь, пройти, как у меня молодец. Ёб твою мать. Горцует, блядь. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй, ёб? Фу, тут! Пиздец. Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры. Опа! Опа! Опаньки! Вот это да! Видел авария такая? Блядь! Блядь! Алло. Привет. Ты едешь или чё? Ебать. Я тебе перезвоню. Ёбаный в рот, блядь, урод ты. Ёб твою мать. Да, авария. Нихуя. Сука! Придурок, сука. Гандон, блядь. Открой ему факел.
Ну ты чё, куда летишь-то, блядь? Ебаный в рот, а? Пиздец, блядь. А так тут заведешь, чтобы неправильно туда кладем. О, блин. Что делать? Вы Помогать, помогать. Говорю, аккуратнее. Давай. Так. Максим остановился. Отключено внешнее питание. If you like the video, then please like, comment, and subscribe below. Thanks! Уебан, блядь. Сука. Ёб твою мать! Андон, блядь! Я ж там весь магазин измазали вообще. Твою мать. Да, что я буду делать, блядь? Едь! Ни хрена себе! Тихо. Блядь. Мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов немного, излагают московские новости. Напоследок заглянем в деловую газету РБК Дейли. Ну что, как будто вчера расстались, и снова встретились. Сегодня нашим гостевом звании. Ё-моё! Пешком, блин, пройти, меня разгнет. Ёб твою мать. Горцует, блин. Мама коника. Интересно, они тоже сюда? Куда нахуй ёб? Фу, тут! Пиздец! Ёб твою мать! Ебать колотить, сука. Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры? Опа! Опа! Опаньки! Вот это да!